Ребята, я на Сатпаева в районе Рубина. Здесь у нас продается коммерческое помещение с действующим бизнесом. Мини-сад. Общая площадь 177 квадратных метров. В самом центре города. Смотрите, здесь большая плотность застройки, большая плотность населения. То есть детский сад здесь пользуется с большим-большим спросом. Включено 72 места с госдотацией. Обратите внимание, помещение полностью оборудовано и полностью укомплектовано. То есть система сигнализации, система безопасности, все это есть.